Она сияет ярким-ярким солнечным светом. Вечер воскресенья, мы сидим на генераторе без Светы. Без Светы. Света уехала. Нам нужно Света. Света, вернись к нам. Мы за тобой соскучились. Смотрите, что тут творится. Снег на окнах замело. Чем Ира занимается вечером, когда нету Светы? Бульон сразу поставила на вечер. А на утро уже можно будет варить на обед борщик. И в новой кастрюле я поставила варить рисовую кашку молочную деткам. Молодец. Красота. А я так не могу снять. А ну выключи свет. Не получается снять. Получается, фокусируется на окне. Не, все равно на окне фокусируется. Придется выйти. Хочу показать, что стеной. Ой, мамочки! Смотрите на наш дом. На эту стену. Я в шоке. Вот такая зимняя сказка. Ёшкин кот. Как говорит Даша, у нас новогодний рождественский вайб. О, как красиво горит. Дрова трещат, на улице снег. Для счастья надо настоящий еще свет. А так все хорошо. Слышно, кстати, как гудит? Так, у нас красивая каша молочная. Оля прибежала. Берите ложки, говорю. А на улице все страшнее и страшнее. Короче, склонила до земли хурму, склонила инжир до земли. Я не знаю, сломала, не сломала. Может, вам видно? Короче, страшная вещь происходит. У нас тут так гудит через буржуйку этот ветер, так стучит по окнам. Валерчик, поднимись чуть-чуть, сядь выше, расскажи вкратце или не вкратце, что у нас происходит. Да, у нас жуткий ветер, вот сейчас смотрю погоду. За всю историю такого не было, я не помню. 80, порывы ветра 80 километров в час. Это пипец. Вот сейчас самый пик идет и будет еще до ночи, еще часа 3 будет этот пик. До 90 километров в час даже порывы ветра. И такого не было никогда. Не было никогда, мы такого не... Это такое какое-то неприродное явление. И это все со снегом каким-то таким мокрым. Налипанием. И вот будет ночью еще. И где-то это все начнет стихать. Валера смотрит. К утру, где-то в часов 8 утра, где-то оно начнет стихать. Это что, до 8 будет вот такое? Ужас, да? Да. Я читала, что в Черном море поднимется волны до 10 метров и пойдут на Крым. Ну, к Крыму придут волны высотой уже 7 метров, но это тоже очень сильно много. Страшно. Да, такого никогда не было. Это пишут научные исследования. Может быть, какое-то опять оружие погодное, климатическое испытывают. Кто знает. Все может быть, но я в шоке, честно говоря. У нас закрыли школу на дистанционку. Ну, завтра. Она продлят, скорее всего. Потому что кто там Никто такое не сейчас поедет. на дороге, кто это все почистит? Как это уехать все, я не знаю. У нас сейчас действительно стихийное бедствие. А завтра будет целый день еще мороз. Это со вторника только чуть-чуть потеплее, там буквально 0 плюс 1, знаешь, и то. А потом ночью опять мороз. Потеплело, мороз, в общем, сейчас начнется погода. А мы думали, будет такая, знаешь, зимняя сказка, придет снег. В прошлом году.
Но никто не думал, что это будет стихийное бедствие какое-то. Мы сидим с Валерой и просто молимся, чтобы крыша не улетела, осталась. забор не улетел. Да. 90-80 километров в час. Это же вообще Порывы. ужас. Николька, ты утеплилась, да? Кашу поела, утеплилась вот так, потому что ночь неизвестно какая будет. Будем спать в свитерах, потому что мы выключим наш генератор и станет нам темно и холодно. А мы тебя возле папы оставим. У него тут это камин. Что, Николька? А как Николь испугалась? Мы показали заверюху, открыли дверь показать. Как она испугалась, начала кричать, возмущаться. Но, ай-яй-яй. Что это такое? Николь, гулять идем? Гулять пойдем? Не. Она не понимает, гулять. Не, мы не пойдем гулять. Ты что? Идем гулять? Идешь гулять? Идешь? Пойдешь гулять? Да? Точно? Ну иди. Иди. Ой, ой, ой. Ой, ой, ой. Ой-ой-ой. Страшно. Не, Николь не хочет гулять. Пойдешь гулять, Николь? Нет? Только с мамой, да? Только с мамой за ручку. Ну, даст Бог, завтра стихнет, мы обязательно выйдем с тобой погуляем, посмотрим, что там наши растения, деревья. Туйка наклонилась. Перила все в снегу. Вот такая у нас погодка. Не погодка. Посмотрите, прям заснеженное крыльцо. Такого мы никогда не видели. Вот честно скажу, я за всю свою жизнь такого не видела никогда. А тем более Одесса, Одесская область. Это что-то невероятное. Чтобы в ноябре был снег, а на Новый год будет дождь. Вот это чудеса. Вот это чудеса природы. Что тут у нас? Каминчик. Дети уже спать легли. У нас каминчик. И так гудит. Так гудит. Ветер. Слышно, как по дымоходу ветер гуляет. Будем отключаться и ложиться спать. Но в такой ветер я не знаю, кто уснет. Под ветер очень сложно уснуть. Такое ощущение, что мы на Северном полюсе живем, да, Валер? Угу. Вид с окна, конечно, удивительный. Хотела показать буржуйку еще. Стоят все задвижки на минимум, но из-за ветра, смотрите, какой огонь мощный. И шум такой. Такой шум у нас. Ночной обход. Валера с фонариком смотрит, как там наш дом.
все ли цело, на месте ли крыша. И уже будем отключать генератор и ложиться спать. И ждать завтра. Завтра уже должно быть полегче. Сквозь судьбы километры, через тернии